трапляються ситуації, коли маємо категоричне несприйняття дітьми один одного у дитячому садочку чи школі. Двоє дітей постійно сваряться між собою. Що робити? Про це наша окрема тема. Конфликты между детьми в любом детском сообществе, будь то детский сад или же семья, в которой несколько детей, явление обычное. И не стоит считать, что если дети конфликтуют, то это всегда плохо. Это хорошо, с одной стороны, потому что именно через конфликт дети могут понять чужие границы, свои границы. Они могут научиться общаться, истинному общению. Они могут проявлять свое настроение и свое настоящее состояние. Да? И именно в конфликтах дети понимают, вот это я, а это другой. Конечно же, неприятно взрослым, воспитателям, родителям, педагогам видеть конфликтующих детей. И есть несколько способов снизить количество конфликтов и поднять их эффективность. Во-первых, это научить каждого из детей в группе или в семье понимать, что есть мои вещи, мой шкафчик, моя посуда, возможно, мое место за столом, есть мое. И это мою одежду, мои игрушки не может брать никто без моего разрешения. Точно так же я не могу брать личные вещи другого ребенка или взрослого без его разрешения. И если по этому поводу, по поводу личных вещей и личных границ возникают конфликты, то это как раз и момент для воспитательной работы педагога или родителя, для того, чтобы он действительно подтвердил правоту ребенка, который отстаивает именно свое. Но иногда такое бывает, что дети начинают ссориться из-за того, что общее. Да? И здесь опять-таки мы говорим о том, что это общие игрушки в группе, это общие карандаши. Пожалуйста, научитесь договариваться. И вот эта вот конфликтная ситуация как раз и является показателем того, что мы не научили детей договариваться, соблюдать свое и чужое, и не научили детей искать компромиссы. Как в детском саду или в семье между двумя или более детьми научить искать компромиссы? Ну, например, устроить катание на горке по очереди или распределить роли. Вот ты сейчас водитель, а ты сейчас пассажир. Или ты сейчас рисуешь, а ты сейчас играешь с мишкой. Да? Это роль взрослого, когда мы обучаем детей соблюдать какую-то очередность. Но мы можем это же право установить очередность, передать самим детям, да, и говорить, вот смотри, у тебя сейчас прекрасная возможность договориться. Потому что умение договариваться, умение видеть и слышать потребности других людей – это базовая потребность жизни в любом обществе. Иногда бывает так, что конфликты между детьми принимают очень агрессивную сторону, проявления. И иногда психологи советуют понаблюдать. Но я рекомендую, вот если вы видите, что накал страстей достигает какого-то вот пика, остановить эту ситуацию, успокоить обоих детей и отвлечь, переключить, а потом уже в спокойном состоянии вернуться к ситуации, узнать, что послужило причиной конфликта, почему была такая вот агрессивная или нетерпеливое поведение. И тогда уже в более спокойном состоянии каждый из детей объяснит, что же произошло на самом деле. И здесь очень хорошо было бы, если бы педагог или родители предложили детям самим найти выход из создавшейся ситуации и сказать, вот мы поссорились из-за того, что... И в следующий раз в этой ситуации мы могли бы вести себя вот таким вот конкретным образом. И посмотреть, насколько это реально в конкретной жизненной ситуации, в подобной
в подобных обстоятельствах, насколько дети соблюдают свои договоренности. Если мы стали свидетелем драки между детьми дошкольного возраста или младшего школьного, то здесь, конечно, никаких разговоров сначала быть не может. Педагог или взрослый человек обязан резко остановить драку, дабы не принести вреда здоровью и жизни, возможно, детей. Если ребенок, который агрессивно настроен, он не может успокоиться, мы можем применить сдерживающее объятие, да, когда мы своей силой, своим весом, своим телом мы удерживаем агрессивного ребенка, и при этом мы даем ему понять, что мы сильнее, мы главнее. И это не только обезопасит ребенка, на которого была произведена агрессивная атака, но и покажет ребенку в агрессивном состоянии, что ты в безопасности, ты сейчас не навредишь ни себе, ни другому. И плюс маленькие дети тогда понимают, что я не главный, есть сила, которая выше, больше меня, которая меня может удержать. И, конечно же, когда ребенок после агрессивного состояния придет немножко в себя, мы должны поговорить, что послужило таким поведением, что привело именно к такому агрессивному, вот такому яркому проявлению эмоций. Потому что счастливые люди не обижают друг друга. Значит, что-то есть, какая-то ситуация беспокоит ребенка, и он проявляет ее именно вот через агрессию, через гнев, через драку. И когда дети спокойные, можно обсуждать правила. Вот то, что точно приведет к соблюдению и уменьшению количества конфликтов, это когда мы учим детей договариваться о правилах игры, о правилах поведения, о распорядке дня. И тогда детям, даже с очень подвижной эмоциональной и психологической системой, психической системой, им легче, когда они опираются на правила, на знакомый распорядок дня, на то, что они понимают, что есть взрослые, которые можуть о них і позаботитися, і остановити. Маємо тенденцію останнього часу, коли батьки починають з'ясовувати стосунки один з одним у різних чатах, погрожуючи та переходячи межі дозволеного. Вот такая вот перепалка среди родителей, это, конечно же, про то, что взрослые снимают эмоциональное напряжение. И это про то, что необходимо обратиться к детскому психологу, к психологу того дошкольного учреждения, в котором обучается ваш ребенок. Это прямой повод обратиться к психологу, который наблюдает ваших детей. И, конечно же, психолог и воспитатель – это люди, которые могут непосредственно влиять на ситуацию, и поэтому поговорите лучше с воспитателем, поговорите лучше с психологом дошкольного учреждения. Это будет более грамотно и плодотворно, потому что родителей непосредственно в группе нет. И люди, которые могут влиять, когда в отсутствие родителей, это воспитатели, это помощники воспитателей, лучше вести диалог с ними. Мы заметили вот такую ситуацию, нам это не нравится, пожалуйста, контролируйте или повлияйте. Это диалог все-таки взрослых. И если вас пугает или смущает перепалка взрослых, то это один из видов снятия эмоционального напряжения. Навряд ли они начнут ругаться, выяснять отношения в реальной встрече, да? Когда мы пишем, нам кажется, что мы можем показать вот весь накал эмоций и возмущения. В реальной жизни обычно такие люди, они ведут себя скромно, они не хотят встречаться с обидчиками или с теми, кого обидели их дети. Но в любом случае, знаете, если дети дерутся, обижают, конфликтуют, это повод задуматься нам самим, почему наши дети ведут себя именно таким образом, что они смотрят, какие видео, какие мультфильмы, какие сказки мы им читаем, да, что им интересно.
И тогда это уже повод поговорить с семейным психологом независимым, что происходит в наших семьях.